Вот это да! Стихия лупит, полощет дождь отвесной стеной, и снегом яблонь лепестки не любит, любит. Зачем ромашки мучить по одной? Пригнуть, сорвать, как шелковое платье, весь этот белый непорочный цвет. В ответ лишь вздох, ни стон, ни проклятие, и шелест листьев, любит или нет. Все отгремело праздничным салютом, залив шампанским уличный графит, гроза ушла чистейшим абсолютом. Я знаю, любит, любит и молчит. Стихотворение опубликовано в альманахе «Российский союз писателей. Регионы. 2018. Приволжский федеральный округ. Республика Удмуртия. Том 6».